Привіт. Моє агентство послуг 5баксів.нет. У вас є робота, за яку ви не хочете братися? Ви на іншому кінці планети, або у вас просто немає часу. Вам не вистачає фантазії, ну, або, може би, смілості? Ми працюємо по всій Україні цілодобово. Тестимо що угодно, доставляємо куди угодно. Працюємо з дітьми, животними і навіть в екстремальних умовах. Так що обращайтесь. www.5baxiv.net Для нас криза – це можливість довести, що ми найкращі. Так що давайте ми вам допомогемо. Чувак, это оно. Я прям чувствую, это именно оно, понял, да? Рагу звучит агентство. Мы агентство. Ты про что? Ну как про что? Ну мы с тобой типа простые, но цену себе знаем. Пять баксов? Фух, ну как же с тобой тяжело говорить. Да не 5 баксов, не 5. на пять баксов, на пять. А стартап у нас такой с миссией. Макс, ну а комиссия? Пять баксов заработать? О, три минуты семь лайков. И Алинка лайкнула. Вот это, я понимаю, динамика пошла. Месяц раскручивались, а сейчас ролички скинули, и сразу дело в гору. Стратежно все. Потому что что? Слушать нужно кого? Меня. Ну ты попрацюй, роличек. Работа Да. Человек хочет, чтобы все в жизни было по его желанию, а реальность почему-то несет его совсем в другую сторону. Или это лишь ложные ощущения? баллы твой, мотивации тренинг? Но, ну что все, что то начинали. И Билл Гейтс, и Стив Джобс. Вот вообще не аргумент сейчас. Мы должны четко понимать свою цель. А цель какая? Стартап, деньги, самолет, серф на Шри-Ланке. І пусть у на нас другие роботу. Бо ти сколько даєш времени надрываться? надриватися. себе вообще мало. Нужно швидко рубить бабло і валить, понимаешь? Так я не проти наробити бабло. Ну. Година роботи, є 5 баксів. Прекрасно. Це 50 баксів на день, півтори uh тисячі -huh. на місяць, це 18 штук на рік. 18 тисяч. За таким курсом ми мільйонерами скоро станемо. Uh -huh. А чого тебе раптом кролі почали харити? Да нам прорыв нужен, мы буксуем, понимаешь? Плясали этими пчелками, сосисками. Теперь вот эти, кролики. Мы для этого бизнес создали. Ого, Макс, палац мои же такие как у твоих батьків. Очень смешно. Шутник, блин. Папин почетчик будет. Без этих вензелей. А тут сплошное цыганское барока. О, -о, О, дичь. Люська! Дичь приехала! Здрасте, мы на детский день рождения. Макролы-то? Ну, с агентства 5 баксов точка нет. Нет, так нет. заходи. Как-то тихо вы празднуете. Подержи. Ой, зайчики приехали. Здрасте. А Здрасте. Наденьте. Наденьте. А денежка ваша? Ну, мы тогда пойдем. А! Я быстро прыгаю! А! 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 Я <фу> <фу> як можно в 10 років бути таким садистом? Как можно до незнайомих людей, до взрослых людей? Взрослых? Да я себе пустотой почувствовал. От Меня на ноль только что умножили. А он вырастет? вырастут кем они станут? Ай, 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 на меня наркотиками убивали. Вот я типа ради этого стартап открывал, чтобы меня расстреляли. Да и ты еще походу чохарить, чохарить. Чо, вот, Хватит, ты, ты! Да не ори на меня! Какая-то странная, неподатливая, гнетущая реальность. Да ну нафиг, чтобы я ради пяти баксов так упахивался. Та-да, згоден. Ну того не варте, Це було останнє замовлення. П'ять баксів. Та коротше. Та ну нафіг. Отримати і відвести за вказаними координатами посилку. Координатами. Салфетку убери з торпеди. Ага. Є GPS координати. Так, не відкривати, не кантувати. Оплата на картку. Ну так що, за час управимся. Забрав, ответ, забув.